Здравствуйте, дорогие мои подписчики! Вот очередной раз мы с вами встретились. В этом видео я хотел сделать кормушки из картонной коробки и пластиковой бутылки. Так как я их нашел на улице, зачем зря природу мусором портить, лучше что-то из них сделать. Как вам идея такая? Наблюдая за ходом работы, вы можете заметить, что работа очень несложная, что каждый человек сможет повторить это у себя дома, только было бы желание. Вот, я убрал, получается, верхнюю часть. Одну из сторон я взял чуть побольше. В дальнейшем она будет служить как крепление. И все это я заклеил скотчем, чтобы вода не испортила мою картонную коробку, так как она будет находиться у меня на улице. Вот и готово. Как вам? Понравилось? Если да, то поставьте лайк. Повесил его за окном, посыпал семечками и начал ждать своих гостей. Они, в свою очередь, не заставили долго ждать. Вам приятного просмотра. Кстати, посоветуйте мне, какое видео мне следующее снять. В комментариях напишите, пожалуйста. Я буду очень рад. Спасибо. Приятного просмотра вам.